Здравствуйте. Вот сегодня погода не очень, сильный ветер, но голубей без тренировки оставлять нельзя. Вот кинул шестерочку. Вот они борются с сильным ветром. Надо еще увеличивать. Так, не сфокусируешь. Ветрище вообще невозможно. Даже еще на таком ветре кто-то еще пытается что-то изобразить. Сейчас вернусь в обычный режим. Сейчас опять увеличим. Так, я их потерял. А где они? Куда делась стаечка? А, вот они. Чуть в сторону отошли. Вот они. Красавчики. Так, а вот еще подтягивается. А где шестой? Так, 4 вижу, но только в камеру не вижу. Раз, два. Вот, вся пятерка нашлась, шестого нет. Вот они ходят. Ну, погода сегодня вообще. То дождь, то мокрый снег. И все это с ветром. Так, куда вы опять за дом ушли? Ну да, ветром их оттягивает за дом. Вон носится на ветру-то. Ну ладно, хватит пока.